Слишком много света. Так будет уютнее. Кто-то очень любит птиц, а мне больше нравится та картина. Надо ее проверить. Не зря говорят, что крыша — дорога воров. Надеюсь, это не та, о ком я думаю. Эрин, отличные сапожки. Это чтобы громче топать? Чувиха. А как бы ты еще узнал, что это я?
Басса тебе сказал, что мы с тобой оба идем на это дело, да? Ну, я же показался. Как ты думаешь? А ты совсем не изменился. Пойдем, как в старые добрые времена. Добрался? Отлично. Ты выбрала этот путь, потому что он короче или потому что он веселее? Думаю, и то, и другое. Пошли, принесем Басса его долю. Держалась бы ты лучше в тени, лучезарная моя. Я разведаю обстановку. Сам знаешь, я люблю быть первой. Сделай себе тоже такой коготь. Увидимся на той стороне. Кажется, тут я не пройду. Надо все разгрузить, пока день солнца не закончился. Давай сначала накатим за хорошую работу. Нельзя оставлять телегу без присмотра. Это же фестиваль. Все воры валяются в кабаках под столами. Стражники тоже наберутся. Опять торговаться из-за штрафа с пьяной стражей? Ну же, Гаррет! Завидуешь? Я сама его сделала. Уверен, что стража оценит. Теперь они нас точно услышат. Пусть сначала догонят. Не забывай смотреть по сторонам. Я пришла не красотами любоваться. Я пришла за добычей. Ты ведь еще воруешь, да? Я воровал, когда ты еще училась ходить. Смотри, что у меня. Эх, мы с тобой и весь город наш. Почему мы не работаем? Там, где мне не рады, лучше не привлекать внимание. А мне много где не рады. В таком районе трудно хранить секреты. Собираешься мочиться посреди улицы, как стражник. Хотя бы отойди в тень. Эль просится на свободу, дорогая. Я ничего не могу поделать. К тому же, кроме тебя, никто не смотрит. А когда-то ты казался завидной партией. Пошли, попробуем эти индюшачьи крылышки.
И много ли ты украл? Важно не количество, а то, что ты украл. И как именно ты украл? Похоже, камень Примали, который так нужен Басса, лежит в торжественном зале особняка Нордквиста. Там живет барон. Будет непросто. Волнуешься? Да. И тебе того же желаю. Не бойся. Я все сделаю за тебя. Это дело нравится мне все меньше и меньше.